Просто шикарное видео от лидера партии Братства Корчинского. И если честно, я в оху... Аху... и вы. Бо это полный пиздец. Потезисно разберем каждое его выражение. Бо, если честно, у меня просто банально нет слов одни маты. Треба заборонити выезд не только військово-зобовязанным человекам, а даже и вывез детей. Я понимаю, что много кому спокойнее держать детей Там за кордоном, поки йде війна, але ми ж розуміємо, що ці діти е, не повернуться в Україну. Вони виховуються не українцями, е, вони не повернуться, яким не буде стимулу повертатися в Україну. Тобто, ми повинні наступити на горло е, власним зручностям і сказати: Ні, ми всі тримаємося тут. Нужно запретити не только виїзд військовозобов'язаних і дітей. Потому что дети должны быть здесь, а не за границей. Бо если они за границей, они сюда не вернутся. Вот вопрос, ты обращаешься Корчинский к чьим детям? Детям обычных людей? Или детям депутатов? Каждый ребенок, каждого чиновника, депутата находится за границей. Каждого. Ты к ним обращаешься, а? Если кто-то не понимает, что нужно любить Украину, то значит мы его обязаны любить Украину. Подобается это ему или нет? Если кто-то не любит и не хочет любить Украину, мы его заставим. Заставим любить свою родину. Заставим. Зобовяжем мы тут залишатися, тут э, воювати, або підтримувати фронт. Мы заставим быть всех здесь. Хочешь ты этого, не хочешь, мы тебя заставим воевать. Мы заставим. Чувствуете толику свободу, да? Уже повеяло. А нет, это мы пердеж. Подгорает у кого-то. И украинские дети, они э, не должны чути польскую мову или э, мову в своем спілкуванні. Они должны виховуватися под звуки сирен повітряної тревоги. О, твою дивизию. Дети не должны слышать вокруг себя польский язык, немецкий американский, английский, баклажанный, северно-ледовитый, я не знаю. Они должны слышать звуки тревог. Да я тебя! Они не должны вырастать тут в ненависти до врагу. Они не должны вырастать тут в Украине. Они должны быть присутствующими на похоронах наших героев и на похоронах цивильных жертв. Они должны вырастать в ненависти жить в ненависти, ходить на похороны падших воинов и видеть смерть. Слышать звуки сирен, шахедов, ракет, видеть смерть и расти в ненависти. И они должны усвідомлювати небезпеку и должны усвідомити, что на их плечи очень скоро ляжет ответственность за эту Украину, когда загинуть попередні поколения. Только так. Они должны понимать, что они живут в опасное время в ГУЛАГе концлагере. Должны понимать, что их родственники, родители погибнут. И они будут нести это бремя вместо них. Потому что у них больше не будет родителей. И ведь ответственность будет на их плечах. Не на плечах Зеленского его прихвостней, лизоблюдов. Всех тех, кто разворовывает Бабки с бюджета, да, коррупция на начальстве. Угу. Так кто должен быть ответственен? Дети? За деяния чиновников? Я так понимаю, ты говоришь явно не детям чиновников, да? Обращаешься не к ним, я имею в виду. Ты обращаешься к простым гражданам, к простым детям, простых людей. Тогда ладно, я тебе скажу пару хороших культурных слов, которые ты, скорее всего, по-любому поймешь. Ach, Dann wollen wir schaffen, sieben Tage lang. Dann wollen wir schaffen, kommt was